right, no, bitch, be on. All up, bitches. All up, bitches. All up, bitches. И всем привет, с вами Моник, и сегодня я вам покажу, как установить читы для игры Standoff 2. Для того, чтобы чит работал корректно, вам нужно скачать взломанную версию игры с бесконечными патронами. Ссылочка на все приложения и взломанную Standoff 2 будут в описании. Приятного просмотра! Ну а на этом все. Я напоминаю, что я никого не заставляю и не принуждаю играть с читами. С вами был Моник. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь, ставьте лайки.